нашего фестиваля. Я видел разными твои глаза, когда затишье в них, когда гроза. Тысячи меня до меня и после меня. Красота, ветер. Место было, где клубника. Вот. Народу много. Но еще раз сейчас пойдем посмотрим. Сцена есть. Там, скорее всего, выступление будет. А когда пирог из клубники будет, тоже неизвестно. Наверное, к вечеру. Они до 8 сегодня. Пойдем посмотрим, там какое-то выступление. Мы приехали с вами на фестиваль клубники, который проходит в центре города. И расположился он между торговым центром и также фудкортом и другими магазинами. Что мы здесь видим? Мы видим, первое, это много людей. Очень много. Смотри, здесь картины. Всякие разные. Справа мы видим так называемый handmade. Это люди руками делают свои поделки. Но мы пойдем туда ближе к сцене. Здесь у нас персики, абрикосы уже. Абрикосы по 390. А также здесь есть клубника. Сейчас посмотрим, какую стоимость она. Клубничка вся местная, ну и стоит она 390. Там ценник за людьми не особо видно было. Пастила какая-то виднеется. Урбеч. Скажите, кто ел такую пасту? Поделитесь. И здесь мы видим достаточно клубники продается, но тоже по 390. Мы сегодня на нашем рынке брали по 300 рублей за килограмм. Пироженки всякие с клубничкой вкусные, наверное. Вот. Центр города, вот такие высокие дома здесь. Идем дальше и смотрим, что же там на сцене происходит. Мне, конечно, не видно, но даже так, подняв камеру, тоже ничего не видно. Каждый производитель, особенно заводской производитель, может гарантировать качество своего продукта. Да, нам написать на нем все, что может. Здесь человек гарантирует то, что его продукт непосредственно качественный, экологически чистый и, главное, полезный. Полезный для всех нас с вами. Кормят своих коров. То есть получается цепочка такая от растений к молоку по зеленой технологии. Дорогие друзья, ну это вообще дорогого стоит, я вам хочу сказать, потому что бизнес бизнесом, да, каждый хочет заработать денег, и не ответственные производители, которые вкладывают всю душу свою в производство своего продукта, потому что это их лицо, это их, скажем так, ну, непосредственно люди, которые занимаются этим с душой, которые вкладывают частичку себя, своей любви, свое сердце. Еще раз я напоминаю, что это торговая рамка. Вот сейчас Сергей пытается посмотреть, что у нас происходит. Давайте с вами сейчас прогуляемся по этому небольшому бульвару и посмотрим, что там дальше еще. Торговая марка «Родниковская сыроварня» зарегистрирована в июле 2020 года. И уже за несколько лет приобрела огромное количество своих поклонников. Здесь гуляют выпускники. Сегодня у них последний звонок прозвенел. Ого, очередь в печку, смотри какая. Пойдем туда в красоту посмотрим. Какое восхитительное место для ваших фотографий. Только посмотрите на эту красоту. Иди, я тебе щелкну.
Пойдем дальше. Здесь у нас фудкорт, фудмаркет. Можно туда зайти, там куча ресторанов всяких. Магазины тоже. Но мы с тобой пришли на ярмарку, поэтому пойдем пройдем, посмотрим, что там дальше есть. Слева от нас, справа с площади, там находится сырная лавка нашего сыродела Сергея Клинского. Так что, А здесь мы видим хамон. вот эту вкуснейшую продукцию. И сыр. Но подойти невозможно, тут все берут пробу. Хочу пройтись по ряду, где здесь делали своими руками что-то мастера, и посмотреть, что же нам предлагают. А здесь можно посидеть, порисовать. Но детки не просто рисуют, они как на таких заготовках, как из гипса похоже. Но это какой-то специальный раствор. Я так поняла, что там подходишь, также очередь огромная стоит. Делает твой ребенок какую-то вот фигурку, мужчина рассказывает эти фигурки, а потом садишься и просто их раскрашиваешь. Тут очередь целая стоит. Почему-то. Опять сесть и разукрасить. Стопроцентный хлопок, взрослая, детская, постельная. Материал. Такой мешочек, внутри такой же и там плед по расцветке. А это плед? Это, да, муслиновые пледы. Двусторонние, четырехслойные. Вот здесь вот идут детские. 100 на 135 размер. Здесь идут взрослые. 135 на 200. Большой узор. Есть плед-талисман. Смотри, какая подушечка. Да, подушечки. Подушечки. Месяц, облачко. Мягенький. Есть облачко. Спасибо. Видишь, какая? Мягкая. Мягкая. Ну, там, да. Сколько такая стоит? 1300. Ясно. Разные расцветки есть всякие. Месяц белые. еще голубой тоже есть. Месяц голубой такой есть. Тоже вот с бубушками. Спасибо. Девочки молодцы, своими руками делают. Вот кому интересно, здесь визитка. Настроение пока нормальное. Все хорошо, вам нравится? Это передние ряды. От центра фестиваля меня слышно. Вернулись ближе к сцене послушать. Ух ты, там даже ручками все машут. Так, вы знаете, ко мне многие подходят, кто сегодня оделся по дресс-коду, да? Красный низ, белый верх. Ну, я тоже почти красный. Вот. У меня клубничка просто в шоколаде, поэтому я коричневый. Друзья, смотрите, кто пришел по дресс-коду, я еще раз напоминаю, что в самом начале нашей аллеи там происходит регистрация. То есть вы подходите, вас регистрируют, вам выдают, не знаю, там талончик, жетончик, что-то вам выдают. Потом мы будем все это дело разыгрывать, то есть какие-то призы, подарки. Будет чуть-чуть попозже. Вот, так что все, кто по дресс-коду, пожалуйста, регистрируйтесь в начале нашего фестиваля. Там спросите, вам подскажут. Буквально через 20-30 минут в наших ремесленных рядах в центре нашей площадки фестиваля будет супер подарок, который для вас приготовила компания «Пани Булочка».
Ребята, 80-килограммовое чудо, понимаете, клубничный. Давлет Аббасов, дорогие друзья, сегодня у нас в гостях на фестивале. Артист, лауреат международных и всероссийских конкурсов, студент Краснодарского музыкального колледжа имени Римского-Корсакова. Итак, встречаем Давлет Аббасов. Спасибо, добрый день. Я видел разными твои глаза, когда затишье в них, когда гроза, когда они светлы, как летний день, когда они темны, как ночью тень, когда их прячут длинные ресницы. Я тебе, кто мне всего дороже, боюсь писать вдруг кто-нибудь любя, заговорить с другой любимой тоже, словами, что нашел я для тебя. Я тебе, кто мне всего дороже, боюсь писать вдруг кто-нибудь любя, заговорить с другой любимой тоже, словами, что нашел я для тебя. Смеющимися видел их бывало, печальными глядящими уста, склонившимися над моей строкой, они забрали ясность и покой. Склонившимися над твоей строкой, они забрали ясность и покой моих невозмутимых раньше глаз, а я чудак пою их сотни раз. Я тебе, кто мне всего дороже, боюсь писать вдруг кто-нибудь любя, заговорить с другой любимой тоже, словами, что нашел я для тебя. Я тебе, кто мне всего дороже, боюсь писать вдруг кто-нибудь любя, заговорить с другой любимой тоже, словами, что нашел я для тебя. Я тебе, кто мне всего дороже, боюсь писать вдруг кто-нибудь любя, заговорить с другой любимой тоже. Душевная песня, очень красиво поет. Я тебе, кто мне всего дороже, боюсь писать вдруг кто-нибудь любя, заговорить с другой любимой тоже, словами, что нашел я для тебя. Спасибо. А в кого влюблен, отгадай, вместо имени милой звучит под луной. Да-ла-лай, да-ла-лай, да-ла-лай. Вот стихами поет о девчонке одной, а в кого влюблен, отгадай, вместо имени милой звучит под луной. Да-ла-лай, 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 вместо имени милой звучит под луной. Да-ла-лай, да-ла-лай, да-ла-лай. Зажигай на тайном костре, услыхала жена не знача. Тысяча меня до меня и после меня будет, тысяча меня и в тысячах не меня, тысяча меня. И мы снова в древности, и нас не плашить, плевать, ведь наши дети будут лучше, чем мы, лучше, чем мы. Чем мы все вместе, когда меня не станет, я буду беречь моих детей и голосами двух детей. Нас просто меняют местами, таков закон сансары, круговорот людей. Я буду петь голосами моих детей.
Спасибо. Пани Булочка. Смелые кондитеры готовили его всю ночь. Представляете, люди не спали, готовили этот тортик. И собирали его, потом комплектовали все утро, практически до самого начала нашего фестиваля. Но как они его сюда привезли, ребята, это надо было только видеть. Это, конечно, просто... Надо людям при жизни воздать должное и памятник поставить. Тортик сейчас, друзья, вот в центре нашего фестивального двора, в центре нашей аллеи, вот в торговых рядах ремесленных. Вот. Там уже раздают, так что, дорогие друзья, можете идти смело пробовать. Идем за тортом. Но мы, правда, не спешим. Мы надеемся, нам достанется. Ну, что-то там происходит, но не совсем нам отсюда видно. Как видите, сами людей достаточно и очень-очень много. Ой, ребят, скажу я вам, неблагодарна эта работа, стоять вот в такой толпе и ждать чего-либо, что перепадет, повезет. Видели мы эти кусочки вот в таком виде торта 80-килограммового, но, собственно, как он до этого выглядел, только остается догадываться, либо будем смотреть в новостях, товарищи. Дайте торт, пожалуйста, идите вы назад. Дайте торт, пожалуйста. Было. Смотрите, больше ничего нет. Никого не обделила. И все сладкое, все чисто. Держите. Вот клубничку возьми. Возьми вон. В следующем году будем больше делать. Я не хочу. Да, пожалуйста. Это пирог. Это то, что от пирога досталось нам. Да. Клубника вот это. Где 80 килограмм? Куда дели? Вот это все, что осталось.